Круизёр — это дух дороги, который нельзя загнать в рамки скорости или характеристик. Он не создан для гонок, не стремится прийти первым к финишу. Он живет текущим моментом, каждым поворотом, каждым ударом поршня. Это байк, который говорит с тобой через вибрации, тяжелый руль и глубокий ритм мотора. Он не требует спешки, потому что дорога для него — это не пункт А и пункт Б. Дорога и есть само назначение. Когда ты сидишь в седле круизера, ты не просто едешь, ты проживаешь каждый метр своего пути, чувствуешь его каждой своей клеткой. Здесь нет лишней суеты, только ты, твоя тень на асфальте и бесконечный горизонт впереди. Вот почему круизер — это не просто мотоцикл, это философия, это свобода.